Всем привет! Как у вас дела? У нас все классно. Сегодня праздник, сегодня православные отмечают крещение. В этот день все, вернее даже ночь, все должны купаться в проруби. Но наше видео не про то, как мы будем купаться в проруби, потому что мы еще маленькие, нам не разрешают. Особенно маленькой Вике нельзя. Она вообще ее с нами нету. Она сейчас дома. У бабушки нашей. Да, у бабушки. Наша. А наше видео будет про то, как мы наконец-то будем жечь наш камыш. Сейчас его будем поджигать. Ариша, отойди. 2, 3, Ариша, отойди. Я боюсь. Давай уже. Смотри. Вау. Вау. Его надо палкой вот так быстро, на долго будет гореть. Давай. Вау. Не бойтесь, это просто вспышки. Да, такой даже маленький кусочек. Такие фейерверки получаются. И он может гореть просто бесконечно. Просто у нас на снегу. Вот тут его еще. Вау! Нам надо его заново поджечь. Нет, смотри, тут его сколько. Ну, он не поджигается. Потому что он на снегу уже намок. Он от снега намок уже. А второе будет. Вот тут мы выложили сердце. Давай. Ну, давай же. Это у нас сердце должно было быть. Да, вот так пошурудите, может оно еще тут загорится. Да, надо было в нескольких местах, поджигать. Фух, есть дым на меня. Вот, Ариша, видишь, молодец. Такое сердце из бенгальских огней. Ой, Ариша, прям. Друзья, смотрите. Все, вас не видно. Но было прикольно. Теперь мы учтем все эти ошибки и сделаем другое что-нибудь из таких фейерверков. Давайте попробуем это. Вот такая, кстати, елочка тут у нас возле дома прям растет. Сейчас, Ариш, подожди. Каждый год наш дедушка нам ее наряжает. Там еще у нас олень есть. Сейчас я вам покажу поближе. И вот такой снеговик в упряжке с оленем у нас тут. Вот он по-всякому горит. Вот такая красота. Там наша елка. Ну все, всех с праздником. Надеюсь, чуть-чуть вас повеселили. К оленям? Да. Сейчас пойдем. Если это видео наберет много лайков, мы тогда снимем вторую часть, как мы жьем камыш. И слепим из камыша что? Снеговика? Ну, еще Фигурку. подумаем. Ну, мы еще, да, что-нибудь крутое придумаем. Домик либо. Домик либо. Все, ладно. Всем пока. Да.